Новый потомок Харрис, меч Гипернова, новое оружие и локация, продолжение сюжета, модули предков, система торговли, новые модули для мечей, внешние компоненты, коллаборация с Байонетой и скины. Это всего лишь часть того, что добавят в мощном обновлении The First Descendant от 6 ноября. Я разделил видео по тайм-кодам в описании. Если вы хотите перейти к чему-то конкретному, что добавят в обновлении, просто перемотайте ролик. Данное видео будет актуально даже после самого обновления, чтобы узнать все нововведения. Оспер у микрофона, погнали разбирать стрим разработчиков. Начнем с самой истории третьего сезона второго эпизода. Нам показали трейлер, который вы сейчас видите, и рассказали о подробностях. Как мы знаем, в эпизоде третьего сезона Альфу захватил Карел, и потомки пойдут его спасать. Получится ли у них? Неизвестно. Однако в этом эпизоде мы увидим абсолютно всех потомков, которые есть в игре. Не зря же этот эпизод называется Assemble, то есть общий сбор. Думаю, будет интересно. Можно провести множество параллелей с киновселенной Marvel. Главный антагонист Карел как Танос. Общий сбор, который был также у Мстителей. И, в общем, наши любимые корейцы даже это украли и переделали. Однако, признаюсь, вышло довольно неплохо. Вместе с историей добавят новое подземелье под названием Сверхмассивный рецептор. Туда можно будет попасть либо из Аксиона, либо через терминал операций в Альбионе. Данное подземелье является исследовательским центром, которое затронет основной сюжет игры. Думаю, здесь Карел и разрабатывал всяческие механизмы для создания валгусов, и сюда же он притащил Альфу. Здесь можно будет использовать ховербайки, в отличие от старых данжей. Бой начинается на локации равнин Аксиона, а потом игроки перемещаются вовнутрь исследовательского центра. Как можно понять по декорациям, как раз здесь Карел и разбирал колоссов для своих целей. Ну и, конечно, будет новый босс. У него есть щупальца, из которых он будет бить лазерами. Кстати, если вы смотрели мои предыдущие ролики или мой лучший новостной телеграм-канал по The First Descendant, то знаете, что я говорил, эта локация будет на дрейфующем судне. Разрабы извинились и сказали, это была опечатка. Наконец, перейдем к новому потомку Харрис. Как мы помним из сюжета, это был не игровой персонаж, капитан инженерного корпуса, который стоял в Альбионе. Однако в первом эпизоде третьего сезона она получила арху. И вот мы видим ее в игре как игрового потомка. У нее есть два механических щупальца. Теперь это неотъемлемая часть ее тела. Получила она их после травм, которые ей нанес Карел. Пробежимся по навыкам. Она использует ядовитые технические атаки и атаки слияния, которые, хочу отметить, не тратят ману. Вместо этого у нее есть пассивка, которая накапливает токсины, нужные для боя. В общем, аналог этой самой маны, но чуть поинтереснее. К тому же Харрис первый потомок, который наконец улучшает эффективность мечей, о чем я расскажу позже. Так что сейчас уже можно бежать и фармить ядовитые реакторы на технические навыки и навыки слияния. Итак, первый навык наносит серию ударов меха-щупальцами. При атаке враги притягиваются к центру, и также этот навык пополняет как раз шкалу токсинов, о которой я говорил. Второй навык позволяет прыгнуть на пачку монстров и тоже атаковать ее. К тому же вместе с пораженными врагами можно получить защитный барьер, а если два раза нажать на кнопку навыка, потомок полетит еще дальше. Третий навык создает вокруг Харрис зону, которая дамажит валгусов, а сам потомок получает увеличенную скорость бега. Этот навык тратит ту самую шкалу токсинов. Но если вместе с этой зоной использовать первый и второй навыки, то токсины можно пополнять, тем самым бесконечно использовать третий навык. И четвертый навык. Из меха щупальц появляются лазеры, которые атакуют врагов, также накладывая на них дебафы, увеличивающие урон мечей. Тем самым разрабы позиционируют Харрис как потомка, использующего мечи. Наконец-то. Теперь перейдем к ее красным модулям. Первый модуль — сфокусированное наблюдение. Он убирает бафы для мечей и концентрируется на увеличении эффективности самих навыков. Тем самым первый навык меняется на лазеры, как было в четвертом. А измененный четвертый навык пускает непрерывный лазер, атакующий врагов. Он тратит токсины. Второй красный модуль обучения безопасности. Он дает больше защитного барьера при использовании второго навыка. А третий навык меняет на атаку, также дающую защитный барьер нашим союзникам. Фармить Харрис мы будем на новой локации Сверхмассивный рецептор. И сразу посмотрим ее костюмы. Первый вот такой премиальный донатный, а второй скин желтенький. Такой же, как у нее был до того, как она получила силы архи. Его можно получить бесплатно в магазине снабжения, потратив
напротив очки, которые дают за недельные задания в боевом пропуске, как и было с костюмом Нелл. Хочу отметить, что также можно будет спрятать щупальца. Они будут видны только во время использования навыков, как в случае с Сиреной и ее крыльями. Теперь перейдем к модулям предков. Их можно поставить в те же слоты, которые мы используем. Они также тратят энергию модулей, то есть нужно будет их вставлять в соответствующие ячейки. Они более ценны, чем обычные модули, поскольку неплохо так увеличивают силы навыков, и получить их будет сложнее. В чем их смысл? Они серьезно поднимают эффективность навыков, жертвуя, например, защитой. Чем лучше характеристики, тем хуже дебаф. Стоит отметить, что характеристики, например, на триггер-модулях поднимались максимум до золотого уровня, а в модулях предков они могут быть даже оранжевого. Эти характеристики можно крутить на специальной станции рядом с Силианом. За крутки у нас будут забирать золото, осколки Копера и еще один новый компонент. Его быстрее всего можно будет фармить в миссиях Аксиона. Чем больше круток мы будем делать, тем больше материалов игра будет требовать. Фармить модули предков мы будем у Синолома. Их также можно купить в магазине Етаноль и получить в наградах за ежедневное прохождение миссии зубками в Аксионе и в миссиях Сектора Сигма. Однако за один день их все получить будет невозможно. В этом и смысл. Все сразу мы не зафармим. Наконец перейдем к торговле. Сейчас максимально нужно сконцентрироваться, чтобы понять эту сложную систему. Я вам все понятно расскажу. Не переживайте. Выглядеть она будет подобным образом. То есть другой игрок, который захочет купить ваши модули, должен будет отдать определенное количество донатной валюты, калибра. Комиссию в 10% будет платить покупатель, 90% переведутся нам. Поэтому даже в обучении нам дадут калибры, чтобы мы могли пройти само обучение. Обмениваться предметами друг с другом нельзя, можно только вот так продавать. Минимальная цена, которую можно поставить, равняется 10 калибрам. Чтобы получить доступ к торговле, нужен 15 ранг мастерства, и также нужно будет выполнить задание с обучением. Однако количество сделок в день тоже ограничено, и оно зависит от ранга мастерства. Чем он выше, тем больше сделок можно совершать. Продавать пока можно будет только старые триггер-модули. В следующем обновлении в декабре к ним добавятся новые 3 триггер-модуля, которые вышли 6 ноября. И модули предков. Продавать можно будет только в Альбионе. А на сайте игры или в приложении Компаньоне на телефонах покупателю можно будет посмотреть, что продается, и отправить уведомление игроку, который находится в игре. Перейдя по этому уведомлению, продавец сможет создать группу с покупателем и в самой игре завершить сделку. В общем, через сайт и приложение Компаньон это пока сложно работает, но я уверен, эту тему в будущем улучшат. А чтобы скачать приложение Компаньон в России, нужно изменить регион в Play Market или App Store на любой другой, кроме российского. Делается это несложно, просто загуглите, к тому же в приложении есть награда за ежедневный вход, о чем я уже давно говорю в своих роликах. Итак, о торговле я рассказал, теперь можно успокоиться. Дальше информация будет попроще. Перейдем к новому боевому пропуску 3-го сезона 2-го эпизода. Самые главные здесь моменты — это новый меч Гипернова и новый скин. Меч можно будет полностью собрать только благодаря этому пропуску. Также можно в пропуске получить множество всяких ништяков, например, скин для меча Бог из человека или Deus Ex Manus, скин для нового меча Гипернова, 3 анимации и даже 1 эффект телепортации. Также не забываем, что благодаря заданиям пропуска можно будет бесплатно забрать скин Харрис. А теперь давайте получше рассмотрим рыцарские скины. Они будут для всех женских и мужских потомков. Если так подумать, то такой скин из боевого пропуска крайне интересный, особенно если сравнить его с предыдущими. С каждым обновлением в боевых пропусках нам дают все более интересные костюмы. Я считаю, это хорошая тенденция. И плавно переходим к самому новому мечу Гипернова. Его обычная атака состоит из 7 ударов. В общем, выглядит интересно. А его спецатака заключается в том, что меч можно кинуть во врагов, и он будет некоторое время дамажить и притягивать врагов к себе. Ну, конечно, разрабы завезли красный скин и для этого меча, который можно будет купить в магазине за донат. Напомню, что красные скины меняют не только облик мечей, но и звуковые и визуальные эффекты. В будущем красные скины выйдут еще и для огнестрельных оружий. Тут разработчики внезапно показали как раз новое оружие.
Хозяин Улья. Фармить его можно будет в новой локации сверхмассивный рецептор. Стреляя из этого оружия, к врагам будут присасываться жуки, которые будут наносить урон другим валгусам. Теперь перейдем к новым модулям для мечей. Добавили целых 32 штуки. Есть и те, которые увеличивают скорость бега, есть и те, которые увеличивают урон, критический урон и много чего интересного. На них будем смотреть уже потом в самом обновлении. По идее, теперь мечи не должны быть бесполезными по сравнению с тем, какими они были раньше. Также добавили и модули для потомков. 18 штук. Тоже все интересные. Пара штучек, скорее всего, войдут в имбовые билды, которые мы будем использовать. Сами билды, кстати, найдете в первую очередь на моем бусте. Ну и если найдется время, выложу их сюда на YouTube. Так что подписывайтесь. Дальше расскажу о новых внешних компонентах. Добавили два комплекта. Первый будет идеален для Харрис, поскольку он увеличивает урон ядовитых атак, а второй комплект будет полезен не только для нее, но и для бани с Блэром, поскольку урон их атак он тоже увеличивает. Не забываем и об обещанных мутагенах, их добавили 19 штук, ну и как всегда добавили 3 новых достаточно интересных триггер-модуля. Их тоже посмотрим уже, когда выйдет само обновление. Разрабы сказали, они довольно мощные. Наконец перейдем к ежемесячному балансу потомков. В этот раз он больше всего посвящен Хейли. Ей добавили 2 новых красных модуля, меняющих ее навыки, и повысили характеристики для более комфортной и полезной игры. К тому же забафили вместе с Хейли еще и Глейд. Теперь пробежимся по интересным улучшениям игры. Начнем со Стенолома. Он получит защиту от множественного урона, что в конечном итоге отразится на Сирене в худшую сторону. Однако и здоровье у Стенолома тоже станет меньше. К тому же он станет более уязвим к критическим атакам навыков. Разрабы говорят, это привнесет баланс фарм Стенолома. Мол, не только Сирены там будут хороший урон наносить. Вообще, звучит изначально печально. Это нововведение. Но разрабы пообещали, что скорость фарма Стенолома практически не изменится, благодаря улучшениям критических ударов от навыков потомков. Видимо, они имеют в виду, что Супер Луна, Нел, Хелли, Инесс и другие потомки, сконцентрированные на уроне от навыков, будут более полезны. Сначала это вызвало у меня негативную реакцию, но через время я понял, что это все-таки хорошая тенденция, только если другие потомки действительно станут сильнее. Также привнесли изменения в испытание очистки эрозии бездны. Чтобы было его проще проходить, не менять постоянно модули и характеристики оружия, в испытании сделали только один легион валгусов, легион тьмы. С приходом следующих эпизодов легионы будут менять. И к тому же сократили расстояние между пачками монстров в этой миссии и их количеством, что должно ускорить прохождение. И наконец, изменения в фоторежиме. Теперь можно менять время суток, размещать прожекторы и другие источники света для улучшения фотографий. Довольно полезное нововведение, мне нравится. Пришло время поговорить о новой коллаборации. Кто подписан на мой новостной телеграм-канал под The First Descendant и на YouTube, уже давно знают о том, что коллаборация будет с Байонетой. Сразу отмечу, что разрабы планируют новую коллаборацию. Все еще надеюсь, что это будет Stellar Blade. Но узнаем мы об этом позже. В следующей коллаборации будут не только скины, анимации и прочая там ерунда, но и игровые механики. Например, меч или оружие из самой игры. В общем, посмотрим. Возвращаемся к Байонете. Вот такой интересный скин из игры для всех женских потомков мы сможем купить за донат в магазине. Вместе с ним еще добавили и скин на пушку «Последний кинжал». Также можем взглянуть на 5 анимаций, которые есть в самой игре. Еще есть и групповая анимация, которую не показали. И вот такой эффект телепортации. Что ж, пришло время рассказать вам обо всех скинах, что нас встретит в обновлении 6 ноября. На всякий случай сначала покажу те, которые мы уже разобрали. Основной костюм Харрис, ее же бесплатный костюм, который она носила до того, как стала потомком, и донатный премиум скин, а также рыцарские скины на всех потомков, которые можно будет получить в новом боевом пропуске, и, конечно, скин Байонеты. Теперь перейдем к другим скинам. Первый вот такой премиумный кайфовый костюм для Валби, само собой донатный. Дальше прекрасный скин для Нел, отлично. И скины байкеров для всех потомков, как мужских, так и женских, тоже донатные. И даже добавили скины для ховербайков, вот такой для вихря и такой для касатки. К тому же в своем телеграме я рассказал о том, почему разрабы решили не выкладывать больше скинов на Хэллоуин. Кому интересно, как говорится, welcome. Но в итоге скины не выпустили, чтобы доработать. И в качестве извинений дадут, например, вот такой скин горничной на Сирену бесплатно в ноябре. Теперь давайте быстренько расскажу об ивентах в ноябре. Их будет
3. Первый в честь новой локации сверхмассивный рецептор. И в целом в честь продолжения основного сюжета. Из интересного тут дадут новый эсив и аксессуар на грудь. Второй ивент связан с коллаборацией. В ней можно будет получить эмоции и коробку с выбором супер потомка. Вьесса, Лепик или Аякс. И как раз в последнем ивенте за ежедневный вход в игру нам дадут скин горничной на сирену и всяческие полезности, включая, например, тему интерфейса. Что мы имеем в итоге? Новая локация, потомок, меч, оружие, сюжет, торговля, скины, модули предков и другие нововведения, особо не влияющие на так называемый эндгейм. Хотя разрабам давно уже надо им заняться. Изменения в эндгейме планируются на начало 2026 года. Что ж, ждем и надеемся, что разработчики придумают что-нибудь мощное. Ну или украдут из другой игры. Проблем я в этом не вижу. Итак, спасибо, что досмотрели до конца. Если зашел ролик, можете подписаться, поставить лайк и написать комментарий для продвижения. Если вам такие новостные сводки заходить не будут, то, думаю, и не стоит тратить на них свое время. Так что дальнейший их выпуск зависит только от вас. Также заходите ко мне на Twitch обязательно, где в последнее время я стараюсь стримить ежедневно. Там мы тестируем билды в The First Descendant и проходим другие игры. Например, сейчас я открыл для себя интересную игру Once Human. В общем, залетайте. Также не забывайте про новостной телеграм-канал по The First Descendant и про мой Boosty, в котором собрано множество билдов. Туда они выходят в первую очередь. Подписывайтесь. А я как раз пойду делать вам больше роликов с билдами и полезным контентом. Увидимся.